Ну что ж, распаковка клавиатуры. Для Windows, для Mac подходит. Довольно увесистая такая вообще. И вот самая главная фишка, с помощью которой можно управлять во многих приложениях и волшебить. Так, представляю современную беспроводную клавиатуру с многофункциональным диском управления от компании Logitech. У меня уже есть мышь, очень интересная, классная, G600. Рекомендую реально приобрести. 20 кнопок. Можно запрограммировать как клавиатуру. Вот такая вот на вид. Полный видеообзор на клавиатуру Craft я сделаю немного позже и рекомендую приобрести. Почему? Ну, действительно, очень крутая клава. Бесшумный ход. Подходит она к любому мобильному устройству, компьютеру. Вот такая вот классная клавиатура. Бесшумный ход, как видите, и очень мощный диск управления. Всем успехов, приобретайте лучшую технику, Logitech действительно рулит. Кстати, у клавиатуры есть еще немаловажная... О, волос от кошака полетел. Еще немаловажная фишка. Как только вы, допустим, за ней не печатаете, я так понял, она выключает подсветку. Как только начинаю проводить рукой, подсветка врубается, загораются нужные клавиши, то есть она такая волшебная. Так, смотрим ценники клавиатуры. По отзывам все супер. Сейчас зайду на официальный сайт Logitech. Полистав до покупки страницу Craft, я убедился в том, что эта клавиатура действительно для блогеров, тех людей, которые любят качество, и для различных программ. Ссылку я оставлю в описании на эту клаву. Ее можно использовать по-разному. На вид она простая. По весу килограмм почти весит. Type-C разъем современный имеет. Но вышла она, по-моему, в 2017 году. Сейчас на дворе 2021 год. И клавиатура действительно очень крутая, все равно. Искал вторую версию ее, вроде бы как уже в разработке, или вышла, или планируют. Ну, короче говоря, по спешке уже купил, потому что моя прошлая клава от компании Razer D-Stalker тоже довольно тихая, классная. Прослужила мне довольно долгое время, но Logitech мне нравится больше. Я уже показал мышь 20-кнопочную G600. Тоже рекомендую, кстати, приобрести. По-моему, выходила она в 2014 году, что ли, где-то в это время. И до сих пор вот она работает, функционирует, и все супер, мне нравится. То есть выходили дальше мыши с игровым уклоном, тоже с буквой G, но что-то не то в них. Вот именно G600 мне реально понравилось. Данную клавиатуру я буду тестировать. Здесь очень много видеороликов по ней, и она подойдет, еще раз повторюсь, для блогеров, для фотошоперов, для всех творческих людей, потому что вот этот вот кружочек, который у нее, он имеет грандиозный функционал в плане того, что, допустим, когда вы заходите в Photoshop и начинаете шевелить им, вам не нужно мышкой искать увеличение, уменьшение, там яркость, контраст, то есть она настолько все это быстро регулирует, удобно, бесшумно. Мне это очень понравилось. Всем успехов, приобретайте лучшее. Logitech на самом деле очень-очень крутая компания. Желаю им еще большего развития и выпускать новые крутые разработки в будущем.